Всем привет! Вы на канале Олеся Кэт. Сегодня мы будем открывать пакетики. Первый пакетик будет вот этот. Открываем. Все, открыли. Теперь мы достаем, что нам тут попалось. Вау, какая бомбочка! Я правда в первый раз, потому что пакетик был закрыт. Приступаем к следующему. Все фигурки мы будем ложить вот сюда. Давайте откроем пенал. Открываем. Открыла. Достаем. Смотрите, тут пенал с замочком. Пенал будет такой вот красивый. Смотрите, тут еще карандаш был. Вот карандашик. И это ручка. Открываем. Давайте этот. Открываем. Вот попался вот такой вот. Сейчас покажу пакетик. Вот такой вот носочек. Пакетик был. Поправлю. Папа, тебе звонят. Тебе звонили. Вот. Такой пакетик. Ладно, открываем следующий. Давайте снимем шапки. Открываем. Вот такая вот шапочка. Тут вот такой вот. Смотрите, что-то они почти одинаковые. Ладно, ложим сюда. Вот. Хотя откроем пакетик. Открываем.